так всем привет сегодня будет на обычной продаже продажи, продажи прям с багажника сейчас быстренько показываем и сваливаем. так есть домкрат винтовый 5 тонник все вращается ну, легенько резьбы смазаны ну, думаю не смысла его выкручивать люфта вроде бы так не ну я как всегда по резьбе минимальный 650 домкрат пятитонный потом домкрат автомобильный такого типа только что пробовал машину поднимать все работает все легенько только надо почистить и смазать потому что винт берегти и смазывать треба постоянно 300 гривень, как и в одном платик циркулярку. Гайка крутится. Тут такие вот шайбы. Там тоже гайка. 300 гривен. Петли приучные. Зрезаны на ворота. Есть у нас штуки. Ну, комплект полностью на ворота. Цена 300 гривен. Потом, может кто-то хочет раму накачать, точнее руки, Дві гантельки є по 4 кг, це 400 гривень і 200 гривень по 2 кілограма. Це за пару ціна. Всього такого ключика надибав. Не знаю чого не вистачає болтиків. Зажимав тиски, тягнув, дотягував до 10 чи до 15 кг. Дальше я не стал проверять, потому что боялся, что тиски поломаю. Тиски были не мои, а у меня больше нет тисков, чтобы отдавать. Так, 650, 300, 400, 200, 300, 600 и 300 за цвет петли. Ну так вот что было дальше есть куча инструмента. Ключики на 50, по-моему. Как вы любите. Там поменьше. там такая лазачевка. Здесь там -то топорик был. Ключики. Зубыла. вся вся все. Два мешочка.